продавался кофе. Ну, когда мы сбрасывались, сбрасывались две организации, общественная организация «Правозахист», это проект был, и громадского громадянского корпуса, все складывались, там сложили 100 тысяч гривен. То есть там, да, 100 человек по 1000 гривен, но получилось 100 тысяч, и не смогли это сделать. А как он по коммуникациям, там, светло, вода, да, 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 конечно, все тут предусмотрено, там есть разводка, вода и так далее. Все это, все это будет, там практически уже все укомплектовано и готовое к, к работе. Сейчас, сейчас, сейчас мы с администрацией района пытаемся да, договориться, чтобы он смог работать. Как проект такой вот, будем договориться, чтобы деньги, которые будут зарабатывать, киос, передавались району, как благотворительный такой проект. Вот, ну, мне кажется, нам кажется, что надо именно с этого начинать. Именно с этого начинать начинать, предпринимателям, и показывать и киевлянам, что есть, что есть такая возможность, вот. ну и помогать киевлянам, э, деньгами в том числе, поэтому перечислять будем в район. Но сейчас будут переговоры, да. Благоустрою оголосили конкурс на вот именно такого рода, чтобы мафии были все однаковы в Киеве. Вы будете в Киеве? Ну, наверное, мы будем брать участие в этом, но мы считаем, что как и в Европе, как во всей Европе, во всех городах, столицах нет одинаковых мафов. Есть интересные, красивые мафы, и они разные. И интересные интересны вот эти вот сооружения в Европе. Одни современные, другие по старину. Вот. Как вы считаете, внешний вид, он вообще изменит отношение к релях, к мафам? Ну, я считаю, что 70% все-таки раздражает для внешнего вида, какой, какой он находится, потому что он не отвечает сегодняшнему требованию, вот, европейскому в том числе, вот, 70% и 30% действительно есть переизбыток. Переизбыток мафов, поэтому по этому поводу надо тоже серьезно думать. Ну, предприниматели готовы менять там, два мафа на один такой, к примеру. Да, это было бы классно и для киевлян и для предпринимателей. С одной стороны, они оставляют свои рабочие места, с другой стороны, ну, делают приятные вещи, нужные для города, вот, мне кажется. Непосредственно скопировали этот домик в Баварии. Вот. Вот так мы сейчас организаторы, организаторы этого процесса участвуем. Представьтесь, пожалуйста. Черепой Геннадий глава совета организации правозахиста.